Где? Где оно? Где это все? Где все мое? Где все мое? Это все мое? Это все должно быть мое. А что именно? Блин. А может мне пораскрашивать? Но я не умею. Ну надо. Хани, что ты там делаешь? Да я, впрочем, так ничего. А что-то надо? Я просто хожу, брожу по дому. О, что там? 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 Ух ты! Какая штучка-то! Такая греет, все белая. Разве ты не знаешь? Это батарея! Это батарея, которая... На ней можно сушить вещи, можно дома выгревать и себя греть, в общем-то. А будто я не знала, да, я такая тупая, правда, что ж. Да, тупая. Почему это? Я не настолько тупая, знаешь ли. Я не тупая. Я тоже не тупая, знаешь. И я же, как не я, тебе рассказала про батарею. Больно надо было знать. Я тебя не спрашивала. Ой-ой, зато бы ты не узнала, что это такое. Вообще-то я знала уже. Я не настолько бешеная, знаешь ли. Чтобы тебя кусать и всякое такое. У меня есть поважнее вещи. Это такая ленточка от халата. Все-таки ты бешеная. Собаки ленточки от халата, с ленточками от халата не играются. Ой, откуда ты знаешь? Мне вот хочется. Настоящие собаки не играют. Значит, ты не настоящая собака, ты кошка. Я? Кошка? Да не в жизни, я их ненавижу. Ну-ну, одно гоняешься за нашей Марусей. Что это? Ой, шарик! Какая прелесть! Этот шарик! Боже мой! Что это только за прелесть? Какой прелестный шарик! Чудо мой! Он мой! Нет, он мой! Я его первая увидела, а на меня же он упал. Все, тогда эта крышка моя! Но она же вкусная, она же с почипсом. У меня будет баночка! Баночка! Она вкуснее. Как вкусно пахнет. Ну-ну, у меня все самое лучшее. Ой-ой-ой. У меня все самое лучшее, все самое удобное, чтобы погрызть, поиграть. А у тебя только самое неинтересное. У меня есть пенал из Рафаэлок. Он просто мега-мега-фак. Такой красивый, такой вместительный. Думаю, сюда поместится мой шарик. Эх, шарик-то влазит, но не вместе с палочкой. Хорошо бы было, если бы он прям с палочкой влез. Да уж. Ну и шарик, ну и пенал. Можно устроить